Отметить День российского триколора смогли воспитанники 4-й смены. Утром в Костре началось с торжественной линейки. Ребята вспомнили основные символы России – герб, гимн и флаг. А танцевальный флешмоб помог отдыхающим напомнить расположение полос на триколоре. У нас очень насыщенный, очень торжественный, даже, я бы сказала, патриотичный день, потому что мы сегодня в нашем лагере отмечаем День российского флага. В 11 часов у нас начинается торжественная линейка. У нас подготовлены флешмобы самых активных детей и вожатых. После этого мы целым шествием с флагами идем до клуба. Там у нас еще заготовлено одно творческое мероприятие, которое для нас подготовил музей. И потом мы с ними выходим, так сказать, на русские игрища, которые подготовил наш любимый физрук. Он заготовил очень много интересных игр, вот именно таких вот русских, лапта. Вот. Будем играть. Торжественная линейка плавно переходит в торжественное шествие с флагами до клуба. Здесь ребят уже ждет сотрудник музейного комплекса, который приготовил тематическую викторину ко Дню российского триколора. Тогда объясните мне, почему мы говорим «родная страна»? Кто-нибудь, пожалуйста. Умница. А почему родная? Мы живем, а кто еще живет? Пожалуйста. Вот, умница. Кто-то сказал, это наша с вами Родина. Значит, здесь родились, правильно? Родились, жили и живут наши с вами прабабушки, прадедушки, родители. И мы с вами живем, поэтому называется «Родная страна». Конкурсная игровая программа, она рассчитана на все возрасты. И цель этого мероприятия в очередной раз детям рассказать о символах нашего государства, стараться их привлечь к тому, чтобы они изучали слова гимна и знали его наизусть, чтобы они могли объяснить историю знамени, историю флага, историю герба, и для того, чтобы все-таки воспитать в них патриотов. С заданиями Светланы Афониной дети справляются на ура. Порадовал ответ и школьника, который в точности назвал год написания гимна Российской Федерации. Хорошо с символами России знакомы и дети помладше. Наш флаг состоит из 3 цветов, и посередине орел, и там 3 головы. Флаг составляется из белого, синего и красного цвета. На гимне нужно стоять ровно и нельзя шевелиться. И можно ложить руку на сердце. О высоком уровне патриотических знаний детей говорят и вожатые. К изучению символов страны школьники относятся с особой прилежностью. Некоторые дети очень хорошо знают символику России, то есть в школах, в детских садах им об этом рассказывают. И мы считаем, что вот дети, например, отдыхают летом, про это, конечно же, нельзя забывать. Патриотические такие мероприятия должны быть. Мы, я думаю, должны прикладывать тоже к этому свою руку. Завершился День российского триколора в Костре игрой на местности, подготовленную воспитателем физической культуры под названием «Найди флаг». Юлия Медведева, Павел Коптилов, Котовские новости.